Всем привет! Вы на моем канале о вязании. Меня зовут Люба. Сегодня мы вяжем вот такой красивый ажурный узор. Называется этот узор астры. Покажу поближе, как они выглядят. Отличный вариант для пушистых пряжей. И, кстати, будет очень красиво смотреться в гладких пряжах, в летних. Изнаночная сторона аккуратная. Узор идеален для летних маек. Таким узором можно связать джемперы, паутинки из мохера, палантины, кардиганы. В общем, узор универсальный, подойдет для очень многих изделий. Самое, что мне нравится, очень нравится мне в этом узоре, что он вяжется просто, быстро. Я не люблю замысловатые узоры, которые вяжутся очень долго, кропотливо. Этот узор вяжется быстро, а главное, как он выглядит. Давайте начнем вязать. Для вязания такого узора вам нужно набрать такое количество петель, которое делится на 6, то есть, к примеру, 36 петель, плюс 1 петля дополнительная и плюс 2 кромочные петли. Получается 39 петель. Для образца я набрала 21 петлю, 18 из которых уйдет на основной узор, 1 петля дополнительная и 2 кромочные. Итого 21 петля. Самый первый ряд мы вяжем все петли лицевыми, то есть это подготовительный ряд. Кромочную я также провяжу лицевой, стабилизируем край, и все петли лицевыми до конца ряда. Кроме последней кромочной, я ее вяжу изнаночной. Если вы вяжете кромочные лицевыми, значит вяжите лицевыми. Все, целый ряд лицевыми петлями. Приступаем к вязанию основного узора. Кромочную снимаем, далее провязываем изнаночную петлю, накид и провязываем 5 изнаночных петель с накидами. Первый накид сделали, изнаночная, накид, изнаночная, вторая, накид, третья, накид, четвертая изнаночная, накид и 5 изнаночная петля. Готово. Одиночная изнаночная петля. Снова провязываем 5 петель изнаночных с накидом. Накид, первая изнаночная, накид, вторая, накид, третья, накид, четвертая, накид, 5 одиночная изнаночная и еще один раппорт, накид, изнаночная, накид, изнаночная, накид, третья изнаночная, накид, четвертая, накид, 5 одиночная изнаночная и кромочная тоже изнаночной. Готово. Вяжем следующий ряд. Кромочную петлю снимаем, лицевая, и сейчас 5 петель с накидами мы будем переснимать на правую спицу. Делаем это вот таким образом. Вставляем в центр лицевой петли спицу правую и скидываем ее с левой спицы вместе с накидом. Раз. Вот таким образом. 2. 3. 4. 5. Перенадеваем вот эти 5 петель, которые мы пересняли на правую спицу, на левую. И из этих 5 петель провязываем 5 лицевых. Раз, накид, второй получается, это вторая петля, 3, накид, 4, снова в 5 петель и 5 петля. То есть как бы мы вывязали пучок из лицевых петель, то есть из 5 мы вывязали 5. Накиды тоже считаем петлями и скинули с левой спицы. Все, первый элемент провязан, далее идет лицевая и повторяем все то же самое. 5 петель с накидами, 1, 2, 3, 4, 5, перекинули на правую спицу, то есть пересняли 5 петель
скинули накиды, 5 петель вставляем обратно на левую спицу, сразу накидываем рабочую нить на правую спицу, не вынимая правую спицу из 5 петель, мы провязываем 5 лицевых. Раз, накид, считаем это второе за вторую петлю, 3, накид 4, еще одна петля лицевая, 5, скинули с левой спицы, лицевая, и последний раппорт, 5 петель скидываем, 3, 4, 5, перенадеваем на левую спицу и сразу провязываем 5 петель, 3, 5, и лицевая петля в конце ряда плюс кромочная. Все, первая часть раппорта узора у нас провязана. Кромочную снимаем, и сейчас сразу провязываем 3 петли изнаночные с накидом, накид, изнаночная, накид, изнаночная, накид и изнаночная, одиночная, изнаночная, далее накид, и провязываем 5 изнаночных, как обычно вот мы вязали первые элементы. Раз, накид, 2, накид, 3, накид, 4, накид, 5, одиночная, изнаночная, снова накид, раз, накид, 2, изнаночная, накид, 3, изнаночная, накид, 4, накид, 5, изнаночная, и оставшиеся 3 петли мы также провязываем с накидом изнаночной. Накид, 1 изнаночная, накид, 2 изнаночная, накид, 3 изнаночная и кромочная петля. Готово. И последний ряд нашего раппорта мы провязываем кромочную и переснимаем 3 петли, 1, 2, 3, то есть переснимаем их с накидами, накиды скидываем, из 3 петель мы вывязываем 3 лицевые, 1, накид, 3, скинули, далее провязываем лицевую, 1, 2, 3, 4, 5 петель скинули, 5 петель вернули обратно на левую спицу, и из них вывязываем 5 лицевых, 3, 5, лицевая, и так до конца ряда, и снимаем оставшиеся 3 петли, 2, 3, то есть перекидываем, скидываем накиды, из 3 провязываем 3 и кромочная петля. Все, раппорт нашего узора провязан. Как вы видите, узор вяжется быстро. На первый взгляд кажется сложно, но когда вы начнете вязать, вяжется очень быстро. Здесь запутаться достаточно сложно, но зато как выглядит этот узор. Посмотрите, в гладкой пряже этот узор выглядит также очень-очень красиво. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайки на мои видео, и до встречи в новых видео. Пока-пока!